Саша Черный. Снегири. На синем фоне зимнего стекла в пустой гостиной тоненькая шведка склонилась над работой у стола, как тихая, наказанная детка. Суровый холст от алых снегирей и полевых снопов, так странно мягко нежен. Морозный ветер дует из дверей, простор за стеклами однообразно снежен. Зловеще холодно растет седая мгла. Немые сосны даль околдовали. О, снегири, где милая весна? Из длинных пальцев падает игла. Глаза за скалы робко убежали. Кружатся хлопья. Ветер, тишина.